Дусеньку ветром сдувает. Ты моя умница. Оголодала, пока бегала по деревьям. Да? Оголодала. Ушки развиваются в воздухе. Хоп. Так вот. Кто-то окошко открыл. Или балкон ли. Да? Скушала? Да ты моя умница. Оголодала моя девочка. Сидит так в лапочках, держит орешечек. Да. Прическу раздувает в разные стороны. Моя ты красоточка. И там еще одна идет. Ой, и еще одна. Бегают друг за другом сегодня. Вот, пожалуйста. И ругаются. Ох, с пробуксовкой по деревьям скачут. А ты что, Дусенька ест моя? Дусенька самая хитрая белочка. Ой. Конечно, надо большой взять. Ну вот, поели, теперь можно и играть.